Ну а теперь по старому казацкому обычаю, кто заходит носить на, на казацкую, обязательно принимается в казаки. Мужик, держимся. Да, он да, он молодой. Молодой. Успокойтесь, можно? все нормально. Нет, держи сам. И не должен уронить. Эй! Вот так вот. И не должен уронить. О, состоялся, вот. состоялся. Вот это молодец. молодец да? Проходи дальше. Следующий. <соценно> Далеко не <відходьте соценно> Далеко не уходите. Не Давай. Детям куда? нельзя. Детям не компот. А, а, а почему? А а это компот. А компот. Все, вопросы. Вы <соценно> Дорослым свой козацкий напи, детям свой. Ну не хочет, не надо. Давай, Чтобы мужик. Ой, есть. Ой, сказать. Ну обычно вот печки были небольшие, вот такие, как здесь у нас стоят. Кстати, здесь... Ээ, даже э, невест выбирали там, где более красивый расписанный дом. Этим занимались обычно дети, девушки и так далее и тому У кого был красивее, тот богаче невеста считалось. У того было больше времени на вот эти вот все выделывания. <про communicate> вот. Ну здесь вы видите вот это вот кровать позапрошлого века. Поза не прошлого, а позапрошлого века. Вот но там э, дома вот эти конструкция вот этих домов да вот была э, независимо богатый бедный одинаковые. то есть практически они одинаковые естественно были оружие в каждом доме было и неважно был там мужик или не был оружие лук саб да смотрите даже окна выходят только во двор только закрыто все было снаружи отсюда не добраться даже животные были закрыты там вот. И оружие, естественно, были. В заборе, кстати, вот так же и стояли отверстия, то есть забор был со щелями, чтобы можно было поражать. И мелкие такие, 5-6 человек татар, допустим, да, они не рисковали нападать на такие поселения. Вот если стоит хатынка дома под соломой там и все такое прочее, которую легко было спалить, естественно, они забирали скот, людей оттуда вот забирали. А на такие вот дома, крепости, как называют, граждан. Сейчас строят, остались очень много таких домов на Западной Украине. Вот таких домов.

Стой, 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 я сам. Надо. Иди сюда, смотри, как мальчики стреляют. Так, держим. Опа, Попал! опа. Давай. О, все можно. Ты говори, как ты хочешь, все можно. Здесь детям все можно. Давай. Держи. Я могу сам наделать. Ну. Я... О! Опа! Ух ты! Еще раз! Всего себе! Вот.